Друзья, всем привет! Сегодня у нас 7, по-моему, 7 октября. На улице, конечно, жесть сегодня творится, плюс 6 градусов, но ветрище очень сильный и дождь, морось такая летит весь день. Вот, пойду я с Нанкой гулять. Хоть я и не люблю в такую погоду куда-то далеко выбираться, поэтому мы пойдем ненадолго с Нанкой. Почему здесь темно, Нанка? Вон Нанка уже ждет. Даже скажи, Вадик, мы с тобой пойдем гулять. А вот, Нанка, мы сейчас пойдем гулять с тобой. На-ка, держи вкусняку. Молодец. Так, закрываем. Закрываем, Нанка, дверь. И пойдем гулять скорей. Да-да, Нанка. Давай, мы тебя будем одевать на тебя. Да, сегодня всю пленку. Ау, конечно. Всю пленку Нанка сегодня разодрала кругом у нас. Иди сюда. Иди, не надо лапой махать. Иди сюда, давай. И Нанка. Нанка, иди сюда, давай. Давай. Подставляй свою шею. Нет. Лапы не помогут. Все равно заловлю. Пойдем. Я знаю, что тебе тоже неохота никуда идти. Еще бы. Ветрище такой. Че ты шею надула? Не могу одеть. Умеет так шею надуть, что ошейник не надевается. Ай, Нанка. Носище, зайка серенький. И хвостище тоже. И носище, и хвостище. Все, сейчас пойдет гулять. Вся Нанка целиком. Такая есть. Да. Пойдем давай. Пойдем, маломутище, гулять. Хоть на поводке, хоть недалеко, ну пойдем. Да. А погода-то там. Да не говори, так себе погода, скажи, Вадик. Так себе. Ну-ка, что-нибудь скажи. Из дома, нужно заметить, все казалось гораздо отвратней. Так-то в целом нормально. Здесь, по крайней мере, ветер в основном где-то поверху шумит. Вот. Ну, с Нанкой я опять на поводке хожу, гуляю, естественно. Пока у нее такие дни, что есть опасность получения незапланированного удовольствия. Да, Нанка. Вот, мы сегодня с утра гуляли, кстати. И на нас прямо так взъелись 2 белки. Такие прикольные, кстати. Вообще прикольные. 2 белки, главное, слезли сверху с елки. И это, трещать на нас. Трещат, лапами колотят по коре еловой. Верещали, Нанка тоже хвост вытянула, выпучила на них глазищи, а потом быстро потеряла интерес. Ага. Вот. Ну вот такая у нас погода сегодня, плюс 6. Нанка, пойдем. Плюс 6. Ветрище сильный очень дует. Вот так вышел сейчас, кстати, как-то вот он, видимо, верховой. Ну, пленку у меня всю поздергивала с досок укрытых. Я и снова застелил, ее снова всю сдернула. Навес вроде цел около курятника. Ну вообще погода сегодня, конечно, такая, не радует. Поэтому я сегодня весь день вот и валяюсь на диване. Да, смотрю видео. Вот. Какие-то мне подписчики, друзья советовали. Какие-то я так сам вот нашел, до закладки закладывал. Посмотрел, как брат у меня тут с друзьями ездили на камень Ермак. Это у нас в крае. Очень красивое место. Вот. До этих смотрю в изоляции. Alone сериал. Очень такой интересный. Вот. Кто еще не смотрел, весьма рекомендую. Найдете на... Да хоть в онлайн кинотеатрах, хоть на торрентах найдете. Вот.
Даже не знаю, что еще сказать-то. День-то сегодня у меня оказался неэффективным в плане работы. Но зато подобавлял кое-какие материалы в группу ВКонтакте. Ну, я говорю, видео всякие посмотрел. Да, свое выложил, да вот кое-что смонтировал там. Подготовил на выкладывание на завтра там. Вот, впереди видео будет о походе моем. А не длинном, но все-таки таком для меня интересном оказавшемся. Ладно, друзья. Надолго вас отвлекать не буду. Всем привет. Всем всего доброго, здоровья, радости жизни. Не унывайте. Какая бы погода ни была, все зависит от вашего отношения к дню. И любой день, на первый взгляд кажущийся плохим или хмурым, можно использовать с удовольствием, в общем, его прожить. Вот, друзья, давайте пока увидимся. Вот сегодня, как ни странно, но даже, в общем-то, достаточно тепло, несмотря на такой сильнейший ветер и дождик. Так что вообще-то, по идее, это можно было сегодня работать во дворе. Ну, иногда тоже отдыхать охота, тем более сегодня суббота, впереди вроде хорошие дни. Вот. Кто-то мне говорит, что как ты тут живешь, что типа переезжай на Дальний Восток. Ну, я уже эту тему-то поднимал, как бы рассказывал о ней. Почему? Потому что люблю я родной край. Вот, и никуда я не хочу переезжать. Если раньше у меня были еще такие мысли, то сейчас нет. Посетить я бы посетил, да. Ну-ка давай, дам вкусняку, иди. Давно не давал. Все, потопали дальше. Хоть какая-то Нанка радость, да? Вот. А Нанка не любит здесь гулять. Че, одни и те же места. 10 раз использовано, да еще на поводке. А то, что да, у нас, вот я говорю, единственный минус, это то, что очень много пасмурного погоды. Солнца очень мало. Ну, что теперь? Родился я здесь и живу. Но я не совсем здесь родился, я гораздо южнее родился. Насколько там получается? На 500 километров. Я в Екатеринбурге родился. Вот. Ну, почти что всю жизнь жил здесь, в Березняках. И вот это вот небо, вот это вот, видите, такое темное, тяжелое, иногда быстро двигающееся, иногда медленно. Вот оно уже родное, оно знакомое. И знаете, вот даже когда заканчивается наше короткое лето, иной раз еще думаешь, вот в середине лета, да как можно уже ждать, когда ты будешь ждать зимы? А вот оно заканчивается, начинается вот это вот длительное, Нанка, скажи, длительное вот это вот сырятина, пойдем, сырятина, посмурнятина, сырятина. Сейчас еще, видите, хоть зелень немножко есть. А вот еще немножко спустя, и уже все будет, вообще оттенки серого, они сплошные будут. И вот тогда уже, знаете, охота зиму. Плюс еще, наверное, вот в чем дело. У нас в связи с тем, что лето короткое, как бы лето проводится очень активно. То есть, как бы, ну, много всего нужно сделать, успеть за лето. Поэтому так устаешь, что, в общем-то, уже охота зимы. Зимой тоже, конечно, работа там со снегом, снег разгребать постоянно. Есть свои тоже заморочки, нюансы. Как то невозможно выехать из деревни ввиду переметов. Вот. Но все-таки уже вот хочешь зиму ждешь. Ладно, сейчас ветер сильный будет дуть, и, наверное, меня не слышно будет. Еще раз всем пока. Вот оно, позорище-то лохматое сидит. Ага. Пойдем давай. Сейчас я всем расскажу. Только что спугнули, уж не знаю кого, ну какая-то птица, дичь. И вот этот вот маламут, как все говорят, что ты с ним на охоту не ходишь, с ней. Так перепугался. Хотя птица-то взлетела метрах
30 от нас. Ну, шумно, конечно. И вот этот маламут, на поводке будучи, так стартанул вперед. Но поводок его удержал, естественно, со мной в виде якоря. В качестве якоря, вернее. Ага. Куда ты? Пойдем, давай, пойдем. Пошли, пошли. Нет. Говорю же, нет, Нана. Поздняк метаться. Тут может зайцы, конечно, есть. Пошли, говорю. Нет. Идем, говорю. Блин. Вот у нее. Может, кабель какой-нибудь с подстанции. В общем, этот маламут так стартанул вперед. Его развернуло, потому что поводок мешает. И она совсем чуть-чуть лишь не упала всей бочиной в лужу грязную. Лапы только все запачкала. Вот такая паника была. Ага, Нанка. Вот рассказала про тебя такую историю. Да, Нанка? Ну а чё? Как все было, так и есть. Охотничий маламут. Так что не знаю, как с таким охотничьим маламутом на охоту ходить. Возможно, еще вариант, конечно. Если бы она поймала все-таки эту дичь, то она бы ее слопала. Ну там точно, блин. Либо заяц только что где-то ходил, либо кобель какой. Фиг его знает. Ну, сейчас надо ее отсюда вытащить, потому что если она попрет меня, потащит в мелколесье, то с таким упорством можно наткнуться на какую-нибудь ветку. А мозги-то сейчас у нее работают весьма посредственно. Подходим к деревне. Небольшой такой кружок сегодня сделали. Минут на 30, на 40. Сейчас еще во дворе походим. Вот, ну погода такая нелетная. Особенно на поводке, так вообще нелетная. Вот сейчас начнутся вот эти вот колеи глиняные. У нас же, видите, чистой воды глина. Скользко. А если этот маламут опять кого-нибудь испугается и кого-нибудь почует, наоборот, пожелает съесть, то только держись по этой глине. Вот такой у меня получился сегодня невнятный влог. Ну ничего не поделаешь, рассказывать сегодня особо не о чем. Кстати, друзья, напоминаю, у меня есть группа во ВКонтакте. Ссылочка на нее внизу под видео. Там я чаще публикую какие-то свои мысли, какие-то рекомендации в плане видео. Ну, не то что рекомендации, как я могу кому-то что-то рекомендовать. Я просто делюсь интересным видео. Вот. И со мной делятся, кстати. Так что вы это, не смущайтесь, если что-то вам кажется интересным, что бы мне стоило посмотреть, смело в личку там скидывайте ссылки. Вот. Фотографии там публикую. Сейчас стараюсь каждый день что-то добавлять по несколько раз. Так что вот, давайте заглядывайте в группу, кому недостаточно общения со мной на ютубе, или кому что-то новое, больше интересно. Вот. Передаю всем привет. Сегодня особый привет Александру из Казахстана. Он мне помогает в ведении группы. Вот. В общем, привет тебе, Александр. Друзья, вот среди большого количества попреков меня со стороны подписчиков самым популярным попреком, наверное, является попрек в том, что мало видео снимаю и выкладываю. Вот смотрите, у меня как бы я сейчас начал спрашивать, вот, стоит, не стоит продолжать в таком же духе что-то снимать. Вот. И сегодня у меня была мысль вот эти видео, которые вы сейчас увидите, выложить чисто во ВКонтакте короткими кусочками. Вот, но все-таки, так как что-то тут наснималось, решил выложить на ютубе и заодно расспросить вас, друзья. Нужно
нужно ли выкладывать вот такие видео? Они особой смысловой нагрузки, может, и не несут, но я бы мог каждый день примерно по чуть-чуть что-то снимать. Какие-то мысли о том, что сделано сегодня, какая у нас там погода, ну и еще что-то так, кому-то привет передать. В общем, если считаете,